Такое чудо природы выросло у меня на даче, в теплице. Баклажан и не круглый, и непонятно, что за форма. Рядом нормальный баклажан, обычный. А это что за форма такая? И не круглый, и непонятно что. Чудо природы. Природа-матушка нам подарки преподносит. Интересно, интересно. Красавчик. Даже не знаю, может, килограмм весит.